Здравствуйте, дорогие друзья, сегодня у нас суббота и сегодня у нас очередная майнд-лекция. И тема нашей лекции сегодня очень интересная тема э, мотивация. Но я назвал чуть-чуть ее так мотивация, ключ к успеху. Успех это изменение. Каждый из нас хочет измениться, правда? Ну в какой-то сфере своей жизни это изменение, они всегда приятны. Пусть даже они плохие изменения. Но э, больше всего нам хочется успеха в разных сферах нашей жизни. У кого-то в бизнесе, э, у кого-то, например, там, в личной жизни, у кого-то в семье и так далее. Но успех, что мы знаем об успехе? Успех как э, в карьере. Ну, это как карьерный рост и подъем. Успех в материальной сфере. Успех в материальной сфере ⁇ это, конечно же, деньги. Конечно, нам всем хочется иметь успешные как бы, финансовые возможности. Также успех в обществе, успех как э, принятие э, личности, скажем так. И, например, успех там, в спорте или между друзьями. Ну, это я выбрал как бы между друзьями. Но что с собой несет успех? Успех, он э, всегда, э, ну как бы, перед ним идет мотивация. Перед ним идет мотивация э, для, скажем так, для первого, второго, третьего шага. У нас есть разные виды мотиваций. только, это не только один какой-то вид есть. Есть много видов мотивации, видов и подвидов. Но я как бы выбрал 8 видов мотивации. 6 из них как бы второстепенных и 2 из них основных. Я сейчас не буду вам рассказывать, какие хорошие, какие плохие, по каких стандартах нужно работать, по каких нет. На самом деле характер человека это очень разнообразный характер, правильно? То есть не все мы одинаковы. И для всех, для каждого из нас работает своя мотивация. Для кого-то такая, для кого-то такая, для кого-то разная. Ну сейчас мы рассмотрим. И кто-то из вас увидит, может, себя даже там. Но первое, это естественные. Естественная мотивация, она присуща всем нам. Я замерз, я хочу согреться. Это естественная мотивация. Например, я пришел с работы уставший, я хочу спать, отдохнуть, это естественная мотивация, она, ну, она не нуждается в каких-то других как бы, <coughs> сферах. Искусственная. Искусственная мотивация – это искусственно созданная мотивация. Это очень тоже интересно. Например, мы смотрим рекламу, рекламу Сникерса, у нас возникает желание покушать. Например, да? Это что такое? Это то, что внутри нас создано кем -то. То, то то есть это не то, что мы имеем в себе, например. Или там мы смотрим какую-то еще там красивую рекламу как каких-то, например, какого-то отдыха, да? Нам хочется, а, ой, я тогда съездил. Это тоже как бы человек начинает стремиться к тому, чтобы куда-то поехать отдохнуть. Пусть даже он поедет в Карпаты, но это уже будет какая-то мотивация. Ну, если так посмотреть. Следующее это позитивная. Позитивная мотивация. Это э, мотивация, которая стимулирует человека. На, ну на основании позитивных например стимулов то есть я уберу я получу за это конфету то есть например да я там что-то сделал я за это получу какое-то вознаграждение это позитивная мотивация негативная мотивация негативная мотивация это ну, против, противоположность позитивной мотивации я я уберу чтобы не получить наказание например ну и так далее то есть э, ну материальная и нематериальная это относительная мотивация уже больше как к работе то есть она как бы в жизни у нас у каждого встречается. Материальное это, ну, я тебе дам там э, деньги, например, ты только там работай. У него как бы появляется стимул к чему? К работе, потому что он получит э, какое-то как бы какое-то вознаграждение. И нематериальное это, например, если... Э, Начальство там, например, поощряет человека. Ты такой хороший работник, у тебя все получится, мы тебя уважаем, за и так на корпоративы типа, и так далее. То есть это мотивация не материальная, но это тоже очень как бы хорошая мотивация. Ну, дальше мы, что я бы хотел э, рассмотреть. Два основных вида. Я, есть шесть и еще два основных таких, как, которые я как бы для себя выбрал. Это внешняя мотивация или кнут и пряник. Что такое Побуждение или, э, побуждение или принуждение что-то делать внешними для человека обстоятельствами или стимулами. То есть человеку, я уже говорил, что-то обещают. Например, эта мотивация очень хорошо подходит на большом производстве. Человек, человек, который работает на большом производстве простым, простым штатным работником, ему не нужно, как бы, внушать, что он красивый работник. Зачем? Он пришел просто заработать деньги. Ему не нужно внушать, что ты какой-то красавчик или ты молодец. То есть ему просто нужны деньги. Пообещайте ему премию, и он просто сойдет с ума. То есть он будет работать всегда и, и как бы, очень. У него будет большая, как бы, большое производство. Другая мотивация это внутренняя мотивация или стимул мотивации, связанная не с внешними обстоятельствами, а с, самым, а, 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 с, а с самым содержанием деятельности, то есть идея, например. Да? У человека появляется идея. Что такое вообще идея? Это то, что человек желает, например. Он, у него что-то включается и он э, стремится к этому. Немножко простыл, извините. У него появляется идея, и он хочет эту идею э, показать всем. Ему не важно, я не за деньги работаю, я люблю свою работу, мне это нравится. То есть человеку даже не нужно что-то говорить, он сам все сделает. И если даже посмотреть на эти две мотивации, сейчас я не говорю, какая лучше, какая хуже. Нет, на самом деле они, они две хорошие. Почему? Первая мотивация, я уже говорил, для, для, людей, которые просто хотят зарабатывать и все. То есть им нравится что? Когда им кладут правила. То есть, есть правила, есть четкие установки, и они по них работают. То есть они, там, им не надо дальше <coughs> никуда идти. Но внутренняя мотивация это больше творческий человек. Человек, который любит что-то создавать, любит что-то показывать. Для него внешняя мотивация это, это убийство. Он не будет работать по, по этому принципу. Почему? Потому что он любит создавать. Также человеку, который любит кнутый пряник, ему не нужно э, давать внешнюю мотивацию. Почему? Потому что он не понимает ничего. И уровень его как бы восприятия этой мотивации будет равен нулю. Тогда зачем такого человека просто насиловать, скажем так? Если он просто может работать, пусть, если его мышление поменяется, он захочет переключиться на творческую деятельность, пожалуйста, то есть ему можно дать внутреннюю мотивацию, но, но не сейчас, скажем так. Например, я очень много как слушаю информации, и многие как бы ученые говорят, что внутренняя мотивация это как бы мотивация 21 века. Согласен. Но с писателями, с художниками, с людьми, которые создают что-то, но не с людьми, которые просто привык, привыкли жить. Скажите, я сделаю. Для этих людей это, ну, очень сложный как бы процесс. Ну, тем более, как Лектор сказал, для украинцев, да, то есть это очень сложно. Но это не проблема, то есть это как бы не проблема. Есть очень хороший как бы пример вообще мотивации. Я не, я не скажу, что это внутреннее, внешнее. а вообще просто пример хорошей, крутой мотивации, которая реально работает. Как она называется? Искусственно-естественный дедлайн. Кто знает, что такое дедлайн? Что? Последний ну? Линия смерти. Линия смер... О, видите, вы знаете. Дедлайн. Это типа, вот, если кто-то тебя толкает, это очень интересно. Но дедлайн в переводе, слово дедлайн в буквальном переводе с английского дедлайн означает мертвая линия. И используется для обозначения определенного срока выполнения какого-либо действия. После наступления какого это действие уже теряет смысл. Например, я хочу создать красивую, хорошую и увлекательную презентацию. Но, как сами мы знаем, уже с опыта да, создать хорошую презентацию ну, за день, как бы 2-3, ну, не очень получается. Нужно хотя бы неделя. Но еще если там хороший смысл глубокий, и тематику изучить, это ну, неделя как минимум. Но как мы все знаем с вами, ну, мы откладываем на последний момент и в субботу э, или в пятницу мы делаем и просто не понимаем, что мы там пишем. И информации очень-очень э, как бы большой запас, но ничего сделать мы как бы не можем. Что, что, как этот дедлайн работает? То, то есть иску, искусственно-естественный дедлайн. Как он работает? Мы создаем его э, искусственно. Это как? Мы, э, например, берем человека, Человек. Но мы берем человека, которым мы, при, при, перед которым у нас очень большое уважение. Для чего? Для того, чтобы мы не могли ему отказать. То есть мы с ним договариваемся на определенное время. То есть, например, у нас, например, презентация через две недели. И мы с ним договариваемся через неделю встретиться уже с готовой презентацией. То, то есть я за эту неделю должен сделать хорошую презентацию. И неважно, у меня уже есть цель. То есть у меня стоит уже мотивация внутренняя, внешняя. Неважно, у меня есть цель. То есть у меня есть нужда, скажем так. И мы с ним заключаем такую сделку. Я не могу перед этим человеком прийти как бы в дураках. Почему? Потому что я его уважаю. Я боюсь перед ним становиться как бы с пустым листом, например, или с пустой презентацией, или какой-нибудь скачной из интернета. То есть я сам сижу и делаю, изучаю и так далее. То есть она очень сильно толкает. Почему? Потому что есть нужда. Мы уже как говорили, и предыдущий лектор говорил, что нужда это очень красивый и очень хороший э, стимул, как бы ну, как, хорошая мотивация и хороший стимул. Нужда в самом деле, она что, что делает? Она вынуждает нас работать. То есть неважно, нравится, не нравится, хочу, не хочу. Мы просто идем. То есть, почему? Потому что есть срок, есть и нужны действия. То есть если нет действий, ну а что, что такое? Тогда э, зачем э, вообще что-то делать, скажем так? Но на самом деле я тоже посмотрел, как нужда, она очень сильно толкает тебя и очень сильно тебе даже помогает. Почему? Потому что ты в этой нужде видишь много нюансов, видишь много как бы своих недостатков. И в этих недостатках вроде кажется, ну, недостатки это плохо. Зачем мне недостатки? Я хочу быть, ну, хорошим человеком. То есть. Но на самом деле недостатки и нужда, они очень сильно помогают человеку. Ну, если даже вам это ну, не, не, помогает, тогда у меня для вас одно правило. Захоти захотеть. Если, вы не, если у вас ничего не получается, вы просто захотите захотеть, и у вас все получится. Я вас благодарю за внимание и большое спасибо.